когда уходит от нас все, что мы любили, все, что сияло нам светом надежды, мужества, нежности, благородства, когда от нас уходит все это, я и глупость готов прижать к груди, потому что глупость тоже часть человека, и если от человека больше ничего не осталось, я тем более готов припасть к ней сыновьей грустью. Ведь она видела своими глазами, слышала своими ушами всех, кого мы потеряли. И мне ли не ценить последнюю свидетельницу нашей жизни?